Bonjour. Ni hao. Goeiedag. Au revoir. Hello there. Salam. Konnichiwa. Почему иностранцы со всего мира приезжают в Россию погостить, а остаются здесь жить навсегда? Давайте спросим этих людей напрямую. My name is Shudipta Ganguly. This is my husband. Anuj Chakravarti. My age is 29 years old. 36 years old. Tintin, say hello. Say hi. Hello. Меня зовут Габриэл, 41 лет. Меня зовут Ли Хуэй, мне 30 лет. Меня зовут Гелак Фагент. Я родился 73 года назад. Меня зовут Ирен Шангина. Мне 31 лет. Меня зовут Матаяс, мне 30 лет. Меня зовут Мати, мне 30 чем-то. Молодая. Меня зовут Кохиросе. We are from India. Я родился во Франции, в город Эвиан, что все знают. Я родилась в Китае, в городе Харбине. Я голландец из города Амстердам. Я из Бенин, Нигерия. Я родился в Англии, в Лондоне. Из Ирана, рядом Каспийское море. Я родился в Японии. We are living here for almost 1 year. Я живу в России уже 6-7 лет. 5 лет. Я живу уже 21 год в России. 8 лет. 5 лет. 10 лет. Я живу в России уже 6 лет. Actually, I didn't decide to come here in Russia. My husband Anirudh got a job offer from Russia in an international school, and I am a trailing wife. Мой брат уже переехал в Москву, и он стал популярен. Я не знаю как, потому что он просто продавал блины, и он мне сказал, что для меня есть работа здесь. Тогда я приехал. Работа не было, но все равно я остался. Я первый раз приехала в Россию по обмену студенту. Потом решила учиться в Москве и так осталась. A fellow publisher invited me to come to Russia to work for a book club. Вот я приехала в Россию как турист. Потом хотела учиться, но не получилось. И встретил с моим мужем, моя любовь нашла. Мой брат, он знает испанский, итальянский и французский язык. И так я не хотела попробовать их, потому что есть конкурс между нами. Так, китайский язык, арабский язык или русский язык. Я посмотрел на карту мира, и я думаю, что да, Россия очень интересная, хорошая, большая страна. И будет интересно мне, чтобы жить в этой стране и путешествовать по России. 5 лет назад я нашел работу в Москве и решил попробовать. Я закончила бакалавриат в Иране, русский язык и литература. Решила приехать в Россию и продолжать учебу. Поступила в магистратуру и потом в аспирантуру. Но на самом деле мне хотелось знать близко русская культура, русский язык и все почувствовать. I was always interested in Russia because it's near Japan actually, but it's kind of mysterious. You know, we don't have much information about Russia. And then I had a chance to work for a company where they have a project in Russia, and I raised my hand and said, yes, I want to come to Russia, and I successfully got this job. And I built up my career in Russia, and then thought that, you know, it's really interesting place. Nothing special because we are living in a Belgium, European country, and it's also a European country, so almost everything was same. So it was like, oh, I am again in my second home. Советский гигантизм. Огромные здания, много машин, дороги. Очень похож на Китай. Contrary to my opinion nowadays, my first impression of Russia was that it was a land of unlimited impossibilities. Мне холодно, потому что я приехала, весна была еще, ну, в общем, холодно было, я в шоке, где я попала, вот, и потом уже привыкается потихонечку. Что я сделал? Это было момент, когда я был в шоке. Восторг.
Когда ехали из аэропорта, золотая осень, я своими глазами видела столько цветов по дороге, которые не видела никогда в жизни, ни в Иране, нигде. It was a trip to Vladivostok. At that time, the tourism to Vladivostok was totally not popular. And when I was there, you know, there were no foreigners at all. And to me, it was like a Soviet era movie. Kind of, you know, in the past, I was quite impressed that such a mysterious country exists near Japan. It was just 2 hours flight. I work in a school as a biology teacher. She is an art teacher and an English teacher, but because we have a small baby, so at present she is not working. Я стал основателем школы французского языка. Я представитель китайской туристической компании в России. I'm a retired book publisher. В России я еще не работала. Я работаю учителем в самой хорошей школе по России. Работаю с семьей, журналистом. I'm an entrepreneur. I've started 3 different businesses. The first one is a Japanese language school, second one is the beauty salon, and third one is a restaurant. It's called Izumi in Myasnitskaya Street with karaoke and nice Japanese food. Russia is a very interesting place for foreigners to start new businesses because there are really few foreigners who does or launch new businesses here, especially Japanese. So I find a very good opportunity, although it's very, very difficult because of bureaucracy and all those paperwork. We live in the campus. Я живу в районе ВДНХ, очень зеленый район, я обожаю. Я живу рядом с метро Трабалёва. Live in a very nice townhouse not far from Moscow. Живу в Королёв. Я живу в кампусе школы, в котором я работаю. В районе Музеона, парка Горького. Near Cheska Station. We are married in India. We have arranged marriage, arranged by our parents, not by us. We haven't seen each other before marriage, so I don't know if he is happy or not. Are you happy with it? Very happy, lucky. Okay, so for me, yeah, he is the best husband. He loves me a lot. He cares me a lot. Even he is the best father, I can say. He cares for Tintin as well a lot, so I'm happy with him. Я встречаюсь с девушкой уже 5 лет. Мы планируем жениться, и она русская. Живу одна, потому что у меня пока нет времени на личную жизнь. 8 days after my arrival, I met my present wife at a terrace on the Arbat Street. And she is one of the main reasons why I'm still in Russia. Нашла моего мужа русский, вот, моя любовь. Сейчас у нас 2 дети, прекрасные дети. У меня дочь, а ее мама, она русская. Не одна живу, с кем-то. I still enjoy my freedom because I'm more focused on like launching businesses. I have like many friends here. I used to have Russian girlfriend. Russian girls are totally nice for me. I'm more actually interested in interacting with foreigners, so not so interested in having Japanese girlfriend, but yeah. Как видите, в Россию переезжают жить люди совершенно разного возраста, сферы деятельности и из абсолютно разных стран. Даже из тех, которые нам, русским, на первый взгляд кажутся более благополучными для жизни.